Да. Добрый день, коллеги. Алена, прежде всего, неправильно приписывать это мне, что это у меня какие-то достижения. Работала вся группа, и ты в том числе. Алена. Да. Да. Ты тоже состоишь в этой группе. Это, собственно, я сейчас расскажу вкратце о результатах работы. Это э, наш общий результат. Да, спасибо. Да. Значит, э, для тех коллег, которые не совсем в курсе или слышали... Из чужих уст а данной активности Национального банка и э, банков, которые состоят в данной подгруппе, я расскажу, с чего начиналось, буквально в двух-трех словах вот. и к чему это все пришло. Значит, э, миграция со стандартов э, СУИП Национального банка к международным стандартам СОИЭК-2027-00. Цели были поставлены изначально, вы можете видеть на слайде. Многие из вас, возможно, эту презентацию увидели, это урезанный вариант. Значит, основные цели – это сделать СУИП проще для всех, и для банка, для национального банка. То есть упростить его внедрение, поддержку, совершенствование и контроль. Но контроль, конечно же, касается прежде всего представителей национального банка. Также сгладить вот эти вот проблемы, которые прямо вот на первом выступлении выпирали со всех щелей, сделать более единообразным подход, исключить разницу в трактовках и также исключить противоречия между собственно СУИБОМ, который является модифицированным международным стандартом и самим международным стандартом. Нас на такой шаг подвигла, собственно, проблематика, которая кратко на этом слайде изложена. Как вы убедились, отсутствует единая точка зрения не просто на цели стандарта, но и на методы. И методы разбиваются на подходы, подходы тоже не всем понятны. Даже в пределах одних банков риски считают, что нужно действовать одним путем, информационная безопасность видит свой путь, а IT вообще находится в своей вселенной. Это не секрет. Различие терминологии тоже очень важно. Терминология различается, и на этом поле тоже сломано было достаточно много копий. Если взять терминологию международных стандартов и стандарт СУИП Национального банка, то взять, допустим, тоже название стандарта. СУИП, СМИП. Вот. И это все называется по-английски ISMS, поэтому вы можете видеть в дальнейшем, я использую этот термин, просто чтобы исключить разночтение. Вот. По-настоящему между СУИП и СМИП нет никакой разницы, но я слыхал очень разное мнение на этот счет. СМИП более круто. Да, СМИП более круто, СМИП более глубоко, СМИП там используют профессионалы, а СУИП все остальные. Хорошо, продолжаем. Значит, было предложено решение. На одном из заседаний рабочей группы по вопросам СУИП э, под руководством Национального банка, представителя Национального банка, э, было принято решение проработать э, вариант э, перехода банковской системы плюсы и минусы с, региональ... э, с отраслевого простите, стандарта на международные. Э -э... Ну, собственно результатом работы, промежуточным результатом работы этой подгруппы явилось решение использовать в качестве базиса для построения СМИП, СУИП не модифицированные международные стандарты СУ-27201, а все требования, дополнительно уточняющие пункты этого стандарта, изложить в отдельном документе НБУ. То есть некая аналогия между тем, что есть сейчас, только вот методические рекомендации, которые мы все знаем, 2010 года. Это такой урезанный стандарт ИСО 27203, вот, и он, ну, скажем так, урезан не очень красиво, наверное, многие в этом убедились. Вот, то есть планируется создать отдельный документ, который бы выдвигал Краткие, четкие, понятные требования, которые банки должны реализовать, требования, дополняющие требования стандарта при необходимости, опять же, это все будет обсуждаться. Ну, как разъяснение мы хотели для банков, ну, чтобы разъяс... это было более понятно. Разъяснение или, может быть, даже какое -то там какие-то варианты выбора: там сделайте вот так, или вот так, или понятно. вот так. Скажите, пожалуйста, на основании чего национальный банк выступит? Главным методологическим центром. Он что, внедрил у себя? Если... Он работает над этим. Если вы не возражаете, я закончу, а потом я отвечу на этот вопрос. Значит, преимущество данного решения. Ну, данное решение было принято единогласно на одном из заседаний рабочей группы, поэтому я говорю про преимущество сейчас уже. Значит, преимущество должны получить все. НБУ не несет дальнейшие затраты, дальнейших затрат на поддержку актуальности стандартов SOU, NNBU, SUIP. Не нужно переводить, не нужно тратить время, не нужно адаптировать, ну и так далее. Банки получают более прозрачную методологию, потому что базис методологии будет основываться на международных стандартах, а здесь все-таки наработок на порядок больше, чем в СУИБе. Это, э, эти наработки содержатся в том числе и в открытых источниках в интернете. Э, есть множество независимых консультантов, есть компания, которая занимается внедрением э, этого стандарта 2701 не только в банках, но и в тяжелой промышленности и в других хозяйственных областях. Примеров множество. Вот. Ну и для банковской системы, естественно, преимущество тоже есть. Э, Во-первых, она начинает показывать более лучшее соответствие законодательства Украины. Например, закон про стандартизацию говорит, что если есть международный стандарт и украинский аналогичный, то предпочтительнее использовать международный. Это статья 5 закона Украины про стандартизацию. Вот. Ну и также гармонизация нормативных требований Национального банка с европейским законодательством и с международными требованиями в данной области, что тоже положительно повлияет на интеграцию банковского общества в мировое. Значит, был предложен план миграции, состоящий из двух основных шагов. Первое. Национальный банк должен был направить письмо, которое должна была подготовить рабочая группа. Письмо на госстандарт, если кто-то не слышал, то в 2013 году был совместный приказ Министерства юстиции и ДСТЗ и Госстандарту о принятии, о гармонизации определенных стандартов Европейского сообщества и мировых стандартов в украинскую законодательную базу. Среди этих стандартов был и ИСО-27201. То есть мы должны были в 2014 году, точнее в 2015 году, мы должны были получить э, украинский стандарт, переведенный и доступный для всех областей экономики Украины, не только для Банковской области. Ну, собственно, письмо э, с запросом касалось именно э, уточнения состояния вопроса. Значит, этот пункт э, плана выполнен, то есть, э, наша рабочая группа создала письмо. Национальный банк его отправит, отправил уже в прошлом году, еще непосредственно перед Новым годом но насколько мне известно сейчас Держстандарт стандарт пока не ответил то есть может быть они думают как нас лучше порадовать вот может быть им нужно второе письмо направить но этот вопрос мы будем уже решать непосредственно с представителями Национального банка как там подтолкнуть можно следующий шаг это разработка того самого документа который вызвал ваш вопрос документ должен быть разработан на основе гармонизированного стандарта, не модифицированного стандарта ISO. То есть пока этот стандарт не будет нам предъявлен хотя бы в виде драфта, дальше мы двигаться не можем. Поэтому сейчас, как говорится, в бизнес-среде мяч на стороне даже стандарта. Так. Ну, собственно, по затратам буквально нет, затраты на миграцию, то есть многих тоже пугает, дескать, мы тут строили СУИП, строили, строили, а вы нам предлагаете вдруг сейчас все сломать. Да, ничего такого не будет, ничего такого мы не предлагаем. Всех затрат на миграцию, ну вот ровно два пункта для банков и один для НБУ. Это пока что на текущий момент. Других затрат, опять же, сейчас на текущий момент не ожидается. Ну, Теперь прошу ваши вопросы. А, я все-таки не понял, возможно, я недостаточно слушал Предыдущая версия стандарта носила статус отраслевого стандарта. Когда вы обратились к письму по стандарту Украины, то какой статус будет носить новый стандарт? Это будет национальный стандарт или это будет отраслевой стандарт? Это будет очень важно с точки зрения, кто будет являться методологом внедрения этого стандарта. Да, конечно. Значит, Украина, еще начиная с момента приобретения своей независимости, является правонаступником части прав Советского Союза в международных организациях, в том числе в организации ИСО. То есть Украина имеет право на использование всех ИСОшных стандартов на бесплатной основе, как полноправный член. Это раз. То есть те стандарты, которые выпускает ИСО сейчас, мы их уже можем использовать. Мы имеем на это полное право. Проблема в том, то есть мы берем, с проблемой забежал вперед немножко, мы берем стандарт ИСО 27001. 2013 года, утвержденный, и начинаем использовать. И с точки зрения законодательства, с точки зрения существующей даже законодательной базы, мы абсолютно находимся в легальном поле. Вот. Однако э проблема в том, что у нас все-таки английский не является вторым государственным языком, э к счастью или к несчастью. Но нам необходима гармонизация этого стандар стандарта. Гармонизация ⁇ это, собственно, авторизованный перевод. Этим занимаются некоторые технические комитеты, в том числе в Держстандарте. То есть они, от них требуется фактически взять оригинальный английский стандарт, перевести на украинский язык и сказать, вот этот перевод, он соответствует, он аутентичен. И тогда мы начинаем его использовать как государственный стандарт. То есть государственный стандарт, который действителен для всей территории Украины, мы его можем использовать не только в банковской области, а там, допустим, в энергетике, в машиностроении, где угодно, как основу, как требование. Яков, вот. минуточка. А? Осталось минуточка. Да. При этом отраслевой стандарт он имеет более низкий статус. И в принципе Национальный банк, ну по крайней мере до сих пор со стороны Национального банка, не было возражений о том, что мы отказываемся от отраслевого стандарта в пользу международного стандарта, как в пользу более совершенного.